Доброго всем времени суток, добро пожаловать на канал Таро Гадание Инфо. Спасибо вам за то, что вы со мной, за поддержку канала, за ваши замечательные комментарии, за ваши лайки, подписки. Благодарю вас. Тема сегодняшнего расклада. Что нового на форуме твоих недоброжелателей? Сплетни о тебе. Для начала, девочки, делаю вашу сигнификацию. Если резонирует, вы себя узнаете, значит, есть смысл смотреть до конца. Один вариант. Так, если во время сигнификации поднимаете, похоже на вашу подругу Клаву, есть возможность отправить это видео Клаве. Пусть она также узнает. Что там говорят у нее за спиной, какие там сплетни они распускают. Может, повеселит ее. Так, какая девочка пришла на расклад? Так, ну все, что вышло, я это озвучиваю, девочки. Так, у меня вот так вот как-то оно интересно выходит. Первая карта, она так и звучит. Повторяюсь, это авторские колоды, да, наша творческая студия Анна Сава. Поэтому этот смысл мы вкладывали. Эта карта звучит так: вечная невеста. О чем это? Это карта женщины, повторюсь, всем хороша. Внешне, да, на интеллект, все нормально, все у нее хорошо, талант, способности, навыки, все прекрасно. Но вот она чего-то хотела бы, да, хочет что-то заполучить, кого-то, что-то, тут результат какой-то получить. Вот она и прикладывает усилия, но она не достигает желаемого, вот не получает. Если это отношения с мужчиной касается, то вроде бы, повторюсь, всем хороша, действительно, и старается. Вот нюанс в том, что, может быть, или слишком старается, или слишком хочет. А знаете, когда мы слишком чего-то хотим, оно, как правило, нам очень тяжело и трудно дается. А если расслабимся иногда, здоровый пофигизм включим, то оно само в руки нам часто так идет, попадает. Ну, ладно, тут такой нюанс, опять-таки. Ну, вот эти вот карты говорят мне о чем? Говорят о том, что тут женщина, тут карта ангела, тут карта морали, это открытые ладони. Характеристика на вас — это человек, который предпочитает избегать многоходовочки какие-то, манипуляции. Для вас желательно честно, открыто, прямолинейно, может быть даже, ну, где-то вы стараетесь избегать каких-то там тех же сплетен, тех же каких-то разборок ненужных. В любом случае, карта морали хорошо вас, отлично характеризует. И вот это сочетание, тут как карта мосты, это о том, что вы планируете и стараетесь действовать так. По крайней мере, так себя старались вести. И по карте ангел это покровительство высших сил. Другими словами, это можно сказать, вы старались себя вести, может быть, с окружающими, с близкими, может быть, с коллегами, в принципе, выстраивать отношения, строить вот так как-то, может быть, там же карьеру свою, взаимоотношения с кем-то, да, выстраивать. Вот, руководствуясь этим самым выражением, поступай с людьми так, как бы ты хотел, чтобы они поступали с тобой, да, вот тут так. Ну, вот у вас тут наглядно получается, наглядный пример, вечная невеста. Не получилось желаемого, так как вы к людям относились, тут ангел, мораль, то есть где-то по-доброму, где-то, может быть, старались даже, ну, знаете, быть излишне даже какой-то тактичной, старались, может быть, не ранить, как-то пощадить кого-то, щадяще, да, кому-то, экологично, скажем так, не токсично проявляться. Ну, лишний раз, правда, как будто бы думали о том, как боль не причинить кому-либо, то в отношении вас, вот как будто бы вот этими методами вы пытались вот с людьми, опять-таки, как-то коммуницировать, выстраивать отношения. И по вечной невесте вы не получили желаемого, скажем так, к сожалению, да.
Тут еще карта показана потери, утраты. Видите, тут девушка и какой-то молодой человек, он как вцепился ей в горло. Но она его тоже поддерживает. Это уже, ну, как на физическом плане этого человека нет. Ну, в принципе, он, надеюсь, где-то живой есть. Он просто далеко, как будто не в паре вы с ним. А память о нем, вот этот фантом его, он остается, как будто бы где-то вот заставляет, может, вас постоянно, как будто напоминает о себе. Это как фантомные боли, да? Тут как фантомный человечек такой вот. Тут, может быть, всех последующих мужчин каких-то вы сравниваете с ним. Тут вполне возможно, видите, тут за спиной у девушки еще какой-то тут живой уже мужчина, настоящий, из плоти и крови. Тут как будто бы, может быть, даже это взаимоотношения с бывшим, они могли быть, ну, яркие, по-любому, там какие-то очень важные для вас. И они накладывают огромный отпечаток на те отношения, которые, может быть, сейчас у вас. Или вы как постоянно вот возвращаетесь воспоминаниями к тому прежнему, о том ваши мысли. Ну, тут как-то так идет. Но это тоже мужчина, который в прошлом остался. Он вас не отпустил до конца. Не зря это как рука вот возле шеи, как держит вас. И тут карта, вот смотрите, вот она сродни повешенному, да. Тут как будто бы ощущение такое, где-то вот это, ну, не до конца прожитая, да, боль, разочарование, утрата. Где-то, может быть, не до конца точки над «и» расставлены. Где-то даже вот вы тоже, получается, как тут девушка придерживает рукой этот фантом. Для чего-то эти воспоминания вы ворошите, для чего-то вы постоянно как будто бы, ну, в голове это, может быть, прокручиваете, сравниваете с другими мужчинами. Что-то в этом есть, как будто бы не до конца прожитое, может быть, непринятие, до конца как будто бы не осознали что-то, точки над «и» не расставлены. И показано, что это мешает вам дальше жить. Извините, так оно мне читается. То есть где-то это вас как тянет на дно, вниз, то есть не дает где-то крылья расправить, опять вдохнуть полной грудью, может радоваться солнцу. Как-то так, девочки, этой жизни. Может быть, не дает в полной мере даже радоваться тому, что у вас есть, осознать то, что у вас есть на данный момент, насколько это прекрасно и насколько это нужно оценить. Тут что-то какая-то такая история мне показана. Повторюсь, еще по вот этой карте «Вечная невеста», нюанс этой карты. Всем хороша девушка, лишний раз говорю, для того, чтобы самооценку вам не подбивать еще больше. Но девочки часто сами впереди паровоза бегут и хотят что-то получить, получить, удержать, заслужить любовь. Вот эти вот шаги навстречу делают. Там, где нужно подождать, там, где нужно дать партнеру, может быть, он созрел, дозрел, сам проявился. Вот тут часто девочки сами портят, как вам сказать, как это слово, стараются ускорить, да, ускорить процесс, и тем самым, ну, нарушают, вот это, скажем, какой-то, уже есть какие-то выстроенные шаги. Допустим, мужчина должен там заинтересоваться, проявиться, начинать вкладываться, не обязательно материально. В идеале было бы здорово, конечно, и материально тоже. Но вот я имею в виду вкладываться, это временной ресурс, забота, внимание, там, уважение, хотя бы желание узнать поближе. А тут часто девушки влюбляются и хотят все и сразу, и про себя рассказывают, там, и делятся сокровенными, и как-то вот стараются вот этой любовью окутать этого мужчину, а часто мужчины этого пугаются, и отношения дальше не развиваются. Ну ладно, все. Подпишись на канал и поставь лайк. Не стесняйся. Почему-то вот мне так пришло. Ваше, не ваше. Что мы смотрим? А мы смотрим, девочки. Мы смотрим сплетни. Итак, сплетни о вас. Кто сплетни распускает о вас? И о чем эти сплетни?
Кто? О чем эти сплетни? Кто? О чем эти сплетни? Кто сплетни распускает? О чем сплетни? Я имею в виду то, что касается вас. Может, как-то вас это правда касается. Итак, кто распускает сплетни? Непонятно, это мужчина или женщина. Так, давайте уточним, это мужчина или женщина. А у вас сплетни, мужчина или женщина? Закрывается, не хочет показывать. Это мужчина или женщина? Дьявол. Ну все сразу стало ясно. Влюблен. Женщина. Интересно. Женщина, пентаклевая королева, материально ориентированная, земная, стабильная. Ну, понятно, в приоритете, повторюсь еще раз, материалка. Женщина такая, как вам сказать, я могу сказать, приземленная, как будто бы, не могу сказать, что тут особо она романтичная натура какая-то. Может быть, хорошая хозяюшка, все в дом, в семью, дом полная чаша. Ну, как-то так мне. Замужем. Очень может быть замужем. Так, это женщина, вот она про вас распускает сплетни. Причем, знаете, как так интересно, сейчас ее характеристика, она скрывается, закрывается, скрывает дьявола. Дьявол, влюбленная, тут интересно. Может быть, влюблена сама, может быть, какие-то страсти у нее тут, зависимости, страсти. Ну, тут скорее, если дьявол или влюбленная, очень высока вероятность, что она замужем, но в то же время у нее может быть какая-то страсть на стороне. Прям, может, сексуальная связь такая яркая на стороне. Влюбленная это всегда еще выбор. То есть это даже может быть тут какие-то четырехугольники в ее случае. То есть она там влюблена в какого-то мужчину, у которого есть семья, допустим, и она может быть замужем. И вот тут тоже, вот тут так это подсветили сразу. Но она это скрывает сразу, показано. И это какая-то связь, которая неодобряема в социуме, порицаема, скорее всего. Так, что еще? Смотрите, как-то интересно показано. Раньше у нее род, семья, может быть, тут древо, да, такое семейное родовое древо. Раньше все нормально было, любовь, тут согласие, но сейчас конфликты, постоянные конфликты в семье со своей второй половинкой, то есть с мужем, да, допустим, с партнером постоянным, тут оппозиция, постоянно какие-то ссоры, склоки, выяснение отношений, вот как-то так. Но при этом, я вам хочу сказать, тут, конечно, можно прочесть, что это вот какие-то выяснения отношений, это агрессия, доказывание друг другу, что они тут друг другу доказывают, я не знаю, выясняют отношения, это имеет характер постоянный уже по карте якорь. Но можно еще прочитать, что это, знаете, вот эти вот выяснения отношений, это скорее носит характер, может, материально, какие-то претензии у кого-то, у нее там, почему-то материалка, мне кажется, тут может быть, камень преткновения или там мало денег, хотя вряд ли тут мало денег, почему-то, мне кажется. Тут у нее как золотая клетка показана. Знаете, человек недовольна она своей личной жизнью, она хотела бы, если, допустим, у нее какое-то есть материальное положение, то для любого другого человека, может быть, покажется оно там замечательное, да, стабильное, там, все хорошо в плане материальном, а ей хотелось бы еще лучшего чего-то. Но тут скорее даже вот по этой карте корабль я не могу сказать, что тут ей прям материалки хотелось бы.
еще больше и лучше. Тут скорее ей бы хотелось... Тут даже вот именно как будто бы где-то какой-то, может быть, новизны, романтики, вот такого чего-то и хотелось бы. Скорее всего, тут был быт, знаете, быт заел. Скорее всего, тут вот какой-то такой, может быть, союз уже долгоиграющий, который где-то, ну, не буду говорить, там, изжил себя, но тут какие-то есть как будто бы элемент усталости, претензий, скуки какой-то. Вот мне такое ощущение, как будто бы женщина на стороне старается где-то дополучить. Ну, тут романтику, яркость жизни какую-то, компенсировать это на стороне что-то. Характеристика ее, смотрите, карта лиса, хитрая очень женщина, и в золотой клетке находится. При этом так интересно, скорее всего, как будто она не ожидала сама, как будто бы сама себя перехитрила. Она не ожидала того, что, допустим, ну, все имеет цену в этом мире, да, тут как будто бы в ее случае это какие-то ограничения сейчас, может быть, материально, правда, у нее все более-менее, но она себя чувствует тут как я говорю, как в клетке, как поймали в клетку. А при этом какие-то тут карты у нее свои убеждения, скорее всего, шут преграда. Интересное сочетание, сейчас буду уточнять, о чем это. Убеждения. Скорее всего, знаете, она так себя позиционирует, женщина, у которой там бывают такие, да, по всякому поводу у нее свое мнение. Спрашиваете вы ее, не спрашиваете, а ей нужно донести, показать, что вот у нее есть свое сформированное мнение какое-то. Вот такое вот какие-то убеждения. Вот она вот тут пытается что-то тут кому-то донести. Так. Это часто бывает у людей, которых... Ну уж не знаю, может быть, не совсем устраивает положение в социуме, да, желание, может быть, как-то карьеру, желание там карьерного роста, как самоутверждается человек, вот тут где-то такое есть. Как будто бы, знаете, если у человека все замечательно и прекрасно, он не будет самоутверждаться, никому навязывать свое мнение. А вот этой женщине нужно донести до всех. Вот я вот так вот считаю, вот по этому поводу. По поводу и без повода. Подпишись на канал и поставь лайк. Так, шут преграда. Так, о чем это? Ну, как бы там ни было, карта якорь, еще карта лестница. Я могу сказать, что женщина, как вам сказать, мне такие жизнеустойчивые, нет, как это сказать, в общем, наполнена энергетически, как бы там ни было. В ней очень много вот этой силы, каких-то амбиций, вверх по лестнице, допустим, карьеру строить, чего-то достигать. Карта якорь, это материалка должна быть. Тут такая вот, не зря она там земная, стабильная. Тут очень большой акцент делается на материалку. И карта шут вот, и карта преграды. Это говорит о том, что она на самом деле не боится каких-либо испытаний. Она уже слишком много прошла. Тут как будто бы женщина такая опытная, для нее норма где-то, может быть, даже как бы вгрызаться, доказывать кому-то что-то. Тут какие-то такие свои вот убеждения, вот доносить это все. Причем в очень какой-то агрессивной форме. Ну, как будто бы даже вот она своим поведением каждодневным, вот она своими какими-то проявлениями, доказывая, что, ну, правда, она как будто не боится никаких преград, какие бы там перед ней не, там, не знаю, тут видите, так на карте деревья поваленные, да, вот тут и карта шут рядом. Это, то есть, какие бы испытания ей не посылали, высшие силы, там уже не знаю, кто еще, она тут как будто бы ничего страшного, я это преодолею, все у меня будет хорошо. Такая женщина. Я даже не знаю, как это правильно сказать. С одной стороны, вроде как
целеустремленная, да, целеустремленная, назовем это так. Так меня там пару раз пытались это уколоть, в каком плане сказать, что я там слишком восхищаюсь какими-то негативными качествами. Ну, девочки, я на это всегда говорю, я считаю, у любого человека можно чему-то поучиться. Если какое-то мне такое сочетание, я вижу, приходит, вот тут вот этого человека, я не знаю насчет моральных каких-то ее качеств, большой вопрос, да, очень большой вопрос. Но у нее вот свои какие-то убеждения есть, она их отстаивает. Она тут прям как какой-то, хотел сказать, питбуль, бультерьер, прям вгрызается, отстаивает. Не знаю, насколько это достойно уважения, но я должна это подчеркнуть. Вот тут достойно уважения то, что у нее какой-то такой целеустремленный у нее. Она сама по себе целеустремленная, она видит цель, где-то не видит препятствий, да. Опять-таки знак вопроса, насколько это здорово и здраво. Ну, мне не особо это нравится, когда по трупам, по головам, вообще не нравится. Но тут вот такая вот какая-то дамочка приходит. Ладно. Так, хочу спросить, каким боком вы с ней пересекаетесь, да? Давайте, что вас связывает? Может, это рабочие моменты, может, это подруга ваша, так, родственница. Что вас не связывает? О, Господи, сущность. Что связывает? Девочки, тут сплетни, сплошные какие-то сплетни о вас. Вот, что связывает сущность воровство? Боже мой, что это? Выбор, луна, ключик. С ее стороны, с вашей. Девочки, у меня такое ощущение, как будто бы вы о ней знаете, какая она на самом деле. Может быть, где-то даже знаете о том, что она сплетни. Тут карта метла, сплетни о вас распускает. Может быть, даже знаете, ну, как будто как о ее характере, о ее, может быть, там каких-то рассуждениях, суждениях по поводу, может быть, других людей каких-то. Мне такое ощущение, как будто бы вы стараетесь держаться от нее подальше. Она пыталась к вам как ключик подобрать вот несколько раз, вот тут такой вот, но вы для нее где-то как, знаете, не то что, да, где-то как закрытая книга, вы как схлопываетесь, вы не даете к себе, вы их всех не подпускаете. У кого-то тут прям пройдет, девочки, по влюбленным, знаете, это можно с одной стороны, конечно, прочесть, что там, допустим, какой-то мужчина может там на вас обращать внимание, или он интересен ей, тут такое как соперничество, да, за внимание мужчины. А у кого-то это можно прочесть элементарно, как вот вы, допустим, имеете влияние, там, если это рабочий коллектив какой-то, и люди к вам нормально, хорошо, прекрасно там к кому-то относятся. Это тут как борьба за сферу влияния, как конкуренция какая-то может быть. Где-то ей хотелось бы, может быть, чтобы больше внимания и как-то более радушно на нее реагировали, как будто бы больше как будто бы проявляли какое-то дружественное отношение в ее сторону. Вот тут так, вот какая-то как конкуренция чуть-чуть такая считывается. При этом она всячески может показывать тут по карте княгиня, то, что у нее там какой-то статус, положение, вот как-то вот на это она делает акцент, вот почему-то она показывает, что я такая значимая, а вас показать, что вы как будто за маской скрываете свое истинное отношение к ней. Такое ощущение, как будто бы вы знаете ей цену, просто вам выгодно где-то это, может быть, ну, не снимать эту маску, может быть, вам выгодно делать вид, да, пусть она думает, что вы не видите ее каких-то там проявлений. А тут по карте сущность, ну, тут 100% вы понимаете, с кем вы имеете дело. Ну, вот такая какая-то дамочка. И уже будто бы не первый раз вот эти вот какие-то там сплетни. Что-то тут такое. Так.
Давайте посмотрим сплетни о вас. О чем эти сплетни? Так, вот так у меня, да, было. О вас она распускает сплетни. О чем эти сплетни? Так, интересно. Почему-то тут, ну, может быть, она, знаете, пропускает сквозь себя свое видение мира. Тут странно так как-то. Она говорит о том, что вы сейчас, может быть, как сердце свое. Тут видите, как человек замораживает сердце. То есть, если раньше там, может быть, ну, по вашим характеристикам я видела там открытые ладони, может, желание прийти на помощь, как-то, в принципе, обогреть, подобрать, ну, добрый, светлый человек, да, где-то такое. Тут она показывает, говорит о том, что вы как будто бы то ли меняетесь, то ли, ну да, то ли у вас какие-то ценности меняются, ну, как будто другая, уже не такая вот там добрая и будет спешить всем на помощь. Чип и Дейл спешит на помощь. И нет, как будто бы вы очень меняетесь. Так, это вас. Да, вас. Представляете, спрашиваю, вас, это ваша карта. Карта букет. Как будто бы вот может говорить о том, что вот такой были, но карта букет это как срезанные цветы, это быстро проходящее. Но тут как будто бы вас типа чему-то жизнь учит, да, вот так вот можно сказать. Она может это рассказывать даже кому-то, говорить о том, что да, поумнела, но тут же как вот будто бы и про вас вроде бы говорит хорошее, но и тут же гадости может добавлять. В общем, оно как-то так вот тут как-то у нее так может получаться. Смысл в чем? Потому что говорит, что вы сейчас уже не тот добрый, светлый человечек, которым были раньше. Типа для вас вы поняли, осознали, что для вас это не норма. Там приходить всем на помощь, сами понимаете, да. С открытым сердцем, с открытой душой. При этом почему-то она говорит, показано, как будто бы сорите деньгами. Ну, может быть, тут, конечно, это можно прочесть так, вы там типа ресурсы свои разбазаривали, да, и старались и там помочь, и там, при этом карта одиночки. Но тут можно даже прочитать, так что он может говорить о том, что вы сейчас там, знаете, как будто бы для вас в приоритете материалка. Для вас ну, как будто как вы испортились, да, другими словами можно сказать, да, что деньги сейчас для вас на первом месте. Совсем другие как будто бы у вас ценности в жизни, вот что-то такое. Так, причем тут одиночка. Опять-таки зависть какая-то, разбитое сердце. Боже мой, какие карты. Так, причем тут вот это вот одиночество? Это вы одиночка. Да, вы одиночка. Причем тут ссоря? Зависть ваша. Что за ваша? Ну, знаете, она может тут говорить о том, что вы, если даже с кем-то в паре находитесь, она говорит, тут как будто бы, знаете, с больной головы на здоровую, точно. Мы же видели у нее там такая какая-то ситуация, где у нее в материальном плане может быть все стабильно, но нет какой-то там романтики, влюбленности, вот этого наполнения вот именно в семье, вот какой-то. И она про вас может рассказывать, что, допустим, вы карта одиночка, чувствуете себя одинокой, там, в браке, в союзе с кем-то, но при этом вы там, допустим, можете позволить себе как-то транжирить деньги, разбрасываться, не считать их. Вот тут что-то такое. Опять-таки,
тут как-то такая какая-то зависть, как будто бы вы завидуете. Вот она говорит, что вы завидуете, допустим, людям, у которых есть любовь в жизни. Есть, может быть, взаимоотношения такие какие-то. А у вас разбитое сердце. Я специально спросила, это на вас, как будто бы она говорит, что это вы завидуете. И вы очень хотите этой любви, но у вас тут тупик какой-то, ну, будто бы вы остаетесь, может быть, с каким-то мужчиной, вот она говорит, при этом можете позволить себе материальное что-то, но любви какой-то у вас, той, о которой вы мечтаете, у вас нет. Опять-таки, тут карта соли, зависть. Даже не знаю, башня, разрушение. Как будто бы вы сейчас вот задумались над тем, как будто бы как вам эту любовь где-то, может быть, получить. Может, у вас рост развития в плане карьеры, но при этом катастрофически как будто бы не хватает этой любви. Так, рождение, печаль. Печаль, защитники, доход. Тут где-то, может быть, рассказывать о том, что у вас как дилемма, да, выбор. Вот, как будто бы рождается, видите, тут цыпленочек такой рождается, и тут рождается какая-то у вас типа печаль, осознание того, что у вас, может быть, и есть защитник, мужчина, который, ну, в прямом смысле заботится о вас материально, да, и тут карта опять доход. Как будто бы вы, ну, не нищенствуете, да, вы можете даже там где-то надеяться на вот защиту этого мужчины, покровительство, но при этом любовная сфера, вот нет этого, вот любви, страсти, вот это вот как будто бы нет. А вам бы этого всего хотелось, и вы как будто бы вот завидуете тем людям, у которых это есть. Ну, прям мне такое идет, как будто бы женщина просто, она по себе где-то судит, вот у нее 100%. Она добирает где-то это на стороне. И она вас хочет в этом упрекнуть, в том, что, ну, и у вас как будто бы этого нет. У вас тут разбитое сердце, а вам хотелось бы по карте сердца любви. Так, неужели ты думаешь, может, она думает, что вы ей завидуете? Нет, разбитое сердце. Нет, 100% нет, потому что, наверное, у нее ощущение, что у нее самой этого нет. И, скорее всего, она думает, что... И вы знаете, что у нее этого нет. Да, наказание. Наказание, сущность. Как наказание для нее, она в этом очень нуждается, но по карте букет, если какие-то отношения есть, то это, знаете, опять-таки конфетно-букетный какой-то период, это быстро проходящее, то есть это все равно не переходит на какую-то там, ну, глубокие чувства, привязанность, да, это может быть там, ну, какая-то интрижка, секс какой-то, такой, ну, знаете, на 1-2 ночи, ну, скажем так, хотел сказать секс по дружбе, не, вряд ли секс по дружбе. Такое что-то. Почему-то ей так хотелось бы даже про вас рассказать, что у вас, допустим, у вас материалка все в порядке, но при этом вы очень там несчастливы в личной жизни, и вы там пытаетесь там добирать это где-то. Даже не то, что вы пытаетесь добирать. Тут даже такого нет. Ну, мне интересно, она считает, что вы где-то это на стороне добираете, как она. Дьявол, да, может быть, кстати. Мечтаете, типа, ведьма? Или действительно добираете? Нет, не добираете. Отторжение. Вот как будто бы искушение есть, мечты есть. Но вы не совсем себе это отторжение, не совсем себе позволяете это. Ну, где-то она считает вас ведьма, 2 раза там выходила на вас уже. Ну, может быть, женщина, которая обладает тайными знаниями, интересуется чем-то, опять-таки, как увлекается психологией. Отчасти она, кстати, может даже говорить, там, если вы увлекаетесь, там, расклады, психология, что, может быть, вас сподвигло этим заниматься, какие-то неудачи в личной жизни. Тут тоже, вот тут такие вот могут быть разговоры. Так,
Как будто бы вот это сочетание соль, зависть, разбитое сердце, это как будто бы вы сами себя пытаетесь, ну, то ли вылечить, то ли, знаете, проработать какие-то проблемы. Вот такое вот. Мне сегодня такой расклад пришел. Так, это информация. Это вы. Ну, скажем так, она вас видит, женщина на самом деле не глупая, очень не глупая. Женщина, которая всячески старается избегать, может быть, видите, как какие-то любовные зависимые, созависимые отношения. Как будто бы вы этого уже успешно избежали. И карта воительница, вы как с мечом тут. С мечом это интеллект, это умение где-то даже предугадать те последствия, которые там ваши там какие-то последствия, которые будут после ваших каких-то поступков. Мастер, то есть где-то ваш интеллект, где-то ваше умение, там, как у шахматиста, может на несколько шагов вперед там все продумывать. Она все это считывает, но тем не менее, как будто бы ей бы, ну, ей даже как будто греет ей душу то, что, допустим, у вас, ей кажется, вот в личной жизни особо, не особо, да, что-то ей кажется, что у вас там даже, может быть, вы тратите эти деньги, и кажется, это как компенсация того, что вы чувствуете себя одинокой. Ну, тут такое, она почему-то, тут прям женщина конкретно пытается разобрать, сделать ваш психоанализ. Ну, понятно, что через себя это все она пропускает. Как-то так. Даже не знаю, что еще спросить, девочки. Вот такая дамочка пришла. Она для вас опасна вообще, эта женщина. Карта работы. Да нет, не опасна она. Если по работе будете пересекаться, то может быть. Но при этом я вижу карта лед, как будто бы нет. Вы можете, знаете, в один момент просто разойтись, как море кораблей, и все. Или же вы отстраняетесь. Но в любом случае, мне такое ощущение, как будто бы вы цену ей знаете. Вы знаете ее уже мотивы, ее в принципе, чем она дышит и чего от нее ждать. Как будто бы вы вовремя можете вот эти рамки границы выстраивать на вытянутую ручку, как отмораживаться от нее. Не особо опасно. Все, мои хорошие, кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо огромное за то, что вы со мной. До новых встреч.